А? Да, так же. Че там, как, а? Все нормально? Ну все тогда. Можете повторить. Будет мясо. Что у нас нового? Жарим. Жарю стейк во фритюре, чё по времени, братуля, все горит, причем на туре, у вас все не норм, получился все в наговорить. ажуре. Мясо Истинный шеф-повар, стейк залью сиропом, из заказов очень пополам много, разрезать, чтобы красиво смотрелось.